Что касается портов, выросли мы на 5,6% на в морских портах, транзитные грузы выросли практически на 21%, это нас радует, и мы хотим эту динамику сохранить. Во всех портах идет модернизация покупаются новые, новые экраны, новое погрузочное оборудование, растет заработная оплата, В принципе, в меньше всего замечаний. Есть какие-то небольшие проблемы, но они не носят глобальный характер. Груза в целом перевезена на 9,649 миллионов тонн, это по сути дела на 50 миллионов тонн больше, чем в 2010 году все как говорится, показатели вы видите на соответствующих диаграммах. Средняя зарплата в отрасли в авиации это 8496 гривен, морской речной транспорт 4500, железнодорожный 2957, автомобильный транспорт, средняя зарплата 2248, но я думаю, что этот показатель нереальный, речь идет о сером мягко говоря, ничего на сером рынке. За такую зарплату вы не найдете водителя ни междугороднего автобуса, ни по большому счету и троллейбуса в столице и в городах-миллионниках. Поэтому здесь мы работаем с легальными перевозчиками по насыщению рынка именно легальными перевозками.